рассказывать вам, как правильно поджигать костер и рубить топором дрова. Первое, что нам нужно сделать, это берем толстую ветку, любую. Ну, мокрую, конечно, не надо. И вот относительно далеко от руки и от железного металла ложим на деревяшку и рубим. Второе, когда вы порубили дрова, берите бумагу и все дрова домиком, как шалаш, вкладывайте туда газетку или бумажку. Аккуратненько подпалите бумажку, убирайте руки и ждите, пока у вас зажжется костер. Вот мой костер, который я собрал. Спички и зажигалки детям это не игрушка, даже газ. Я попросил разрешения у взрослых, и сейчас я аккуратненько буду поджигать наш костер. Ребят, я уже поджег. Подкидываем дровишек. Ребята, подумайте, что на костре на это можно приготовить. Пишите. Я приготовлю картошку с салом. Я взял наш шампур. Что мы делаем? Аккуратненько ложим прямо на костер. Еще, ребят, мы обложили кирпичами костер, чтобы можно было положить шампур. Аккуратненько ложим. Сейчас я буду приступать к второму. Вот, ребята, наши шампуры. Сейчас я их аккуратненько опять положу. Положил. Второй. Опа. И третий. Все, пусть дальше жарится. А сейчас, ребята, чтобы не сгорела наша картошка, надо поливать ее водой. И немножко посолить. Ребята, вкусняшки готовы. Пошел я есть. Подписывайтесь на мой канал. Пишите, что я еще могу в деревне снять. Пока-пока!